Усім привіт! В ефірі телепрограма Сарфейс з з я, її телеведуча котельна Дар'я. Сьогодні у гостях у нас особлива гість немовірно красива, смілива та пряма дівчина, яка підкорює подіуми, сторінки брендів та серця підписників. Вона є обличчям багатьох українських брендів, подорожує світом, живе в розкішних готелях, але шлях до цього був далеко не простим. Вона не боїться говорити правду, потрапляє в негучніше обговорення в соцмережах. Проте завжди залишається з собою. Сьогодні у гостях у нас неймовірна Даша Ван. Даша, ми дуже тебе раді бачити і хочемо дізнатися про тебе більше. справжньо та безвідки. Украинских брендов. Чи помнишь, ты являешься украинских во многих украинских ты Помнишь свою первую съемку? вы она была? Uh, конечно, помню. Это было фантастически на тот момент, это было очень давно, но это был уже известный по Украине бренд, сейчас его знает каждый. Это бренд «Гипюр». Это была моя первая съемка, первая съемка, за которую мне заплатили деньги, и с этого все началось. Не одноразово ты в своих соцмережах, что в детстве ты была гадким качанем, и что твою твои однолетки тебя дразнили. Когда ты почувствовала себя по-справжнему красивой? А кто вам сказал, что я такое себя ощутила? <laughs> ну, если честно, то мы все, как каждая девушка, женщина, у нас за месяц меняется 30 настроений. В один день ты себя чувствуешь красивой, во второй день ты себя чувствуешь не очень красивой. Но на самом деле, если отвечать на этот вопрос уверенно. Уверенно я себя начала чувствовать в лет 15, и вот с тех пор эта уверенность помогает мне в жизни. А в каких странах ты переводилась этой и какая страна запомнилась тебе наибольше? Ну, такое самое любимое место съемок для всех брендов – это, конечно же, Европа. Она очень многогранна, разносторонняя. Не раз я работала в Италии, очень много раз во Франции и даже такое самое экзотическое место – это Болгария. В Греции были часто съемки. Ну, конечно же, мое сердце принадлежит Франции. И вот как раз следующая съемка у нас планируется тоже во Франции. Как ты реагируешь на хейт и жестокие комментарии в соцсетях? Ой, я обожаю. Честно, это моя самая любимая. Вот, это, вот когда мне пишут гадости, меня это так вдохновляет, у меня просто вырастают крылья, потому что когда вот за спиной твоей говорят, это что означает? Это означает, что ты впереди. Худших не обсуждают, обсуждают только лучших. У тебя часто гостевые словления. Это твоя стратегия или натура? А, как я всегда отвечаю, что я имею, позволяю иметь себе роскошь говорить то, что я думаю, и делать то, что я хочу. А если это кому-то не нравится, то это проблемы вашего восприятия. То, что от меня зависит, это быть честной. Я это даю, и я считаю, что это максимум. Какая скандальная ситуация была с тобой у творчем просторе? Ну, наверное, из прям скандальных по работе такого не было. Ну, максимум история, которую знает вся Украина, это то, что я подралась таксистом. Но если вспоминать рабочие моменты, Блин, даже не знаю, будет ли телезрителям это интересно. У меня была ситуация, когда э, была съемка, и девушка была фотограф, и рядом был парень-видеограф, и он снимал видео на ее iPhone. И по окончанию съемки я к ней подошла, попросила скинуть мне материалы, что отсняли на ее iPhone в виде видео. И дома, когда уже пересматривала э, на одном из видео было, как э, этот парень проговаривает, снимая, я такой, боже, как она меня раздражает, и я сижу дома смотрю это, смеюсь. Я, конечно, потом через пару лет с ним увиделась, естественно, на съемке, э, спросила, ну что, раздражение прошло? Ему, конечно, стало очень удобно, он извинился, мы пожали друг другу руки, но это было действительно смешно. Че правда еще модельный бизнес это на конкуренция? Ну, я считаю, что любой бизнес это Конкуренция в первую очередь самим собой. Если ты не будешь расти, если ты не будешь становиться лучше, чем вчера, ты уже проиграешь. И для этого не обязательно иметь сторонних конкурентов. Что ты бы надыхает? Музыка, люди, чи фильмы. А, ну, конкретно из этих трех вариантов, конечно же, музыка. Люди точно нет. Я обожаю музыку, я очень такой меломан. А, Но ну, еще, конечно же, меня вдохновляет красота вокруг. Я эстет, мне надо, чтобы все было красиво, красивая тарелка с утра, красивый подъезд в моем доме, красивая машина, и вот это меня вдохновляет. Какие роскошнейший отель, в котором ты жила за вдике работе. Ну, я надеюсь, что это все еще впереди. Но на данный момент самый такой запоминающийся. Мы снимали съемку в Канах, в той же Франции, моей любимой. И это был отель Карлтон, очень знаменитый отель, где останавливаются все звезды, когда Канский фестиваль проходит. И я почувствовала себя такой же звездой насчет выбрала участь в съемках у Канах, где представляла новую коллекцию от бренда Льор. Как усе прошло, какая атмосфера была на снимальном майданчике, как твои связи с Юлией Вербой и Татьяной Макеевой? Ну, что касательно съемок для Льоры, я уже очень долго с ними сотрудничаю с этим брендом, и съемки всегда проходят на каком-то высшем уровне. Казалось бы, после работы ты должен уступать, но после съемок для Леора я, наоборот, всегда наполнена силами, энергией, вдохновением. Что касательно девочек, мы с ними не часто были в кадре, потому что у нас абсолютно разные типажи, но как девчонки они очень крутые, свойские, мы шутили, смеялись, и как девочки они мне понравились. С удовольствием бы еще поработала с ними. Чи есть еще, что чего ты соревнуешься до Ну, прям такого глобального нет. Есть, конечно, моменты, которые меня смущают. Я, например, вот если не в кадре, в повседневной жизни, я могу не контролировать свою осанку иногда сутулиться. Вот этого я стесняюсь. Но, к сожалению, это моя физиология, поэтому, поэтому вот так. Как изменилось свое ставление до грошей, когда ты не мало-богато? А, да, в основном никак не поменялось. Я работаю с 15 лет. В 15 лет я а, почувствовала цену этим деньгам. Так же самое я и сейчас к ним отношусь с большим уважением. Конечно, чем больше, тем лучше. Есть куда стремиться. Денежки мы любим, работать мы любим. Поэтому, поэтому вот так. Как бы ты могла повернуть до себя в 14 лет? Ты какую пораду ты дала в себе? Знаете, советов, наверное, никаких я бы себе не раздавала, потому что оглядываясь на прошедшие годы, я понимаю, что я всегда была смышленная, умненькая, жила по совести, никаких глупостей не делала глобальных, за что бы мне могло быть стыдно и за что давать советы. Единственное, наверное, что бы я сделала, увидев эту маленькую 14-летнюю девочку перед собой, я бы ее бы обняла и сказала бы важные наставляющие слова поддержки, которые она недополучила в свое время. И, возможно, благодаря этим словам она бы смогла добиться еще больше. Ну и, конечно же, покупать биткоины. Ты часто подружуешь, и как краина тебе наибольше подходит за духом? конечно же, это Эмираты, я очень люблю Дубай, а город, страна и город сердца моего, это Франция, Париж. Была очень много раз и возвращалась бы и возвращалась. Чьи у тебя бьюти-ритуалы, какие ты не пропускаешь Николы? Ой, ну если честно, я такой бьюти-ритуальщик, не знаю, как вообще держусь до сих пор. Из такого прям бьюти ритуального, это, не знаю, всегда у меня был закон умывать лицо перед сном обязательно от макияжа, где бы я бы ни была, что бы я бы ни делала, какие ни были бы условия, но всегда мыть лицо перед сном, и я еще не пользуюсь полотенцами, лицо всегда протираю одноразовой салфеткой. Что бы больше дратует в свете благородства? Раздражает лицемерие, показная искренность. Это сразу чувствуется, когда человек просто заигрывает с публикой, так сказать, попадая в тренды. Потому что сейчас это так модно, а не от того, что это искреннее мнение этого человека. Как выглядит твой идеальный день без работы? кто вам сказал, что мой идеальный день без работы? Как раз мой идеальный день это когда я что-то делаю, особенно то, что мне приносит деньги. Это не обязательно съемка, это может быть блогерство, какая-то коллаборация или реклама. Поэтому мой идеальный день должен быть обязательно наполнен каким-то действием. Если бы не модель, то кем бы ты была? Ой, даже не знаю, наверное, каким-то очень красивым человеком. Ну, если так честно, то я всегда мечтала с детства, я очень хотела на сцену, я хотела петь, быть певицей, быть артистом, но, к сожалению, меня отдавали куда угодно, на рисование, на танцы, на баскетбол даже, куда угодно, только не на вокал. К сожалению, у родителей не было средств, на эту профессию, а сейчас мне кажется, что уже как-то и поздно, поэтому моя голубая мечта – это стать артисткой и стать певицей. Какую э, пораду ты дасишь девчатам, какие дочи боятся показать себе свету? Э, ну, не бойтесь, <связываем> не бойтесь. Э, Запомнить очень важную, главную вещь, мое кредо по жизни – там, где есть страх, там точка роста. Поэтому не боимся, девочки. Страшно закрываем глаза, но идем и делаем. Даша, дякую тобі за цю душевну розмову. Настав час нам з вами, дорогі друзі, прощатись. З вами була я, телеведуча Котельна Дар'я. Це програма Серфейс. Усім па-па. До нових зустрічей.